Я не все слышал, что говорили, потому что я поздно подключился, я тоже был в дороге, приехал только. Поэтому, подключаясь к вашему разговору, я извиняюсь, что, может быть, повторю какие-то вещи, а может быть, скажу не совсем как бы приятные вещи. И многим, может быть, даже непонятные. Но я хочу сказать, с такой точки зрения, ну, она не популярной, конечно, будет. Вот смотрите, мы, не буду повторяться опять, я также патриот нашей республики, такой же ингуш, как все, живу я вне республики, но взгляд со стороны, может быть, кому-то может быть интересно. Вот все наши лидеры и все участники этих процессов, которые в данном случае, назовем их потерпевшими, они сидят незаслуженно, конечно. Они защищали нашу честь, наши земли, нас защищали. И они вот почти 2 года сидят за стенках. Мы все на свободе ходим. Это точка. Теперь следующее предложение. Также за эти 2 года произошли много событий с другими людьми, которые также живут в республике и вне республики тоже. Назовем их другой стороной. Мы видим, мы знали тоже, и теперь, когда это все озвучено было, многие люди и группы потерпели также большой урон. Им нанесли этот урон наши лидеры и мы тоже. Это было наше ответное действие, когда уже мы перестали терпеть их поведение, и мы озвучили их преступления, так скажем. Из-за этого сидят наши лидеры сегодня. И тот урон, который нанесен им, он еще не окончательный. Вот в той стороне, я имею в виду. Идет планомерная работа по ним ведется, и как бы их ведут к какому-то итогу. Но они не безопасны, они опасные люди. Поэтому они отвечают всеми возможными средствами и будут огрызаться. И в этом случае наши лидеры безопасности находятся в тюрьме, к сожалению. Потому что государство их не может и не хочет защищать. Ну, часть, так скажем, силовых структур. Поэтому, когда выпустили нашу Зарифу, все обрадовались, я обрадовался тоже. А когда ее снова забрали, я, как и все, оказался в недоумении, но нужно идти дальше, думать дальше. Почему так происходит? Кто это дал указание выпустить ее, а потом снова посадить? Я себе задал вопрос. Вот ее выпустили, я здесь нахожусь в Ленинграде, допустим, да? Как я могу обеспечить ей безопасность? Если ее родственники забрали бы, увезли бы в горы куда-нибудь, да, она сохранилась бы, ее никто бы не тронул. Но она под домашним арестом находится вне республики, и, квартира. Это не башня, куда мы ее можем спрятать, а квартира. И находится ли она в безопасности в квартире? Чувствует ли она себя в безопасности в квартире? Или же ее безопасность, допустим, сегодня за стенках лучше охраняется? К какому итогу они приведут наших лидеров, какой будет суд? Но мы по предыдущим видели, это будет какой-то там или условно, или какой-то что-то припишут, но пока на свободе находятся наши враги, им безопаснее в тюрьме. Я вот вспоминаю туда фильм «12» Михалкова. И там мальчика, чеченца, оставили за стенках, потому что его враги были еще опасны, и они были на свободе. Вот такая точка зрения. Конечно же, ни одной секунды я не желаю никому оказаться за стенках. И те, кто прошел эту тяжелую, тяжелое время, вот даже сутки или там, не говоря уже о многих годах, те меня поймут, что это на всю жизнь. Это нельзя вот пройти и потом забыть. Поэтому я желаю им скорейшего возвращения в общество, но как можно, чтобы общество было здоровым. Все, точка.